Почему твое тело зажигает внутренний костер и как его потушить, чтобы восстановить мужское здоровье, похудеть, стать моложе, бодрее? Ты можешь тренироваться, есть правильно, но если внутри идут тихие воспаления, все будет это малоэффективно. Они, воспаления, мешают худеть, крадут энергию, ускоряют старение, бьет по коже, сосудам, гормонам, по мужскому здоровью. Но есть решение, это противовоспалительная диета, построенная на антиоксидантах. Это не про полезное питание, а про то, как реально отключить воспаление и перезапустить здоровье. В следующих видео расскажу, как свободные радикалы мешают жить. Что есть, чтобы починить тело на уровне клеток? Какие продукты работают как биохимическая защита? Почему это питание уже используют в протоколах долголетия? Следи за моим видео. Информация в личном общении